Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня мы с вами сделаем вот такие замечательные елочки из фоамирана, которые, я уверена, вы еще не встречали и уж точно не делали. Для работы используем глиттерный фоамиран. Из одного листа получится 2 елочки. По более длинной стороне листа делаем 2 отметки 5 и 18 сантиметров. Циркулем через эти точки чертим круг. Соединяем с центром вторую точку. Далее делаем отметки 5 мм, 2 см, снова 2 см, 1,8 см, 1,8, 1,6 и 1,5 см. Теперь отмечаем 3 сантиметра по низу. У нас должно получиться 8 равных секторов и 1/9 маленький, который понадобится нам, чтобы склеить елочку. Прочерчиваем линии через все прямоугольники. Не чертим лишь в самом верху и в крайнем узком секторе. Направление может быть как вправо, так и влево. В зависимости от того, в какую сторону вы будете проводить линии, направление иголочек будет разным. С помощью канцелярского ножа вырезаем чертеж. Отступаем от края примерно 3 мм. Прорезаем линию. Теперь 3 мм отступаем сверху. Прорезаем. Отступаем от каждого края около 3 мм. И также сверху. По такому принципу вырезаем весь чертеж. Очень аккуратно вырезаем верхнюю часть, так как иголочки здесь совсем маленькие. И как видите, линию сверху вниз я немного удлиняю, так как это последний ряд иголочек.
Если фоамиран где-то не прорезался, делаем разрезы, ничего не разрываем. Особенно это касается маленьких иголочек. Соединения между ними не такие широкие, как в нижних рядах. С помощью утюга немного подкручиваем иголки. Можно этого не делать, но мне больше нравится именно такая форма. Склеиваем елочку. Украшу верхушку красной звездочкой. А саму елочку украшу золотыми пайетками-звездочками и полубусинами. Для пайеток я буду использовать вот такой клей. Прежде чем приклеить пайетки, нанесите клей на одну и дайте ей полежать минут 5, чтобы убедиться в том, что клей не портит и не деформирует пайетки и хорошо подходит для работы. Вот такие великолепные елочки у меня получились. Благодарю за внимание, скоро увидимся, пока!